Городок с историей недревней, и с дорогой ломкой непрямой, кто-то назовет его деревней, сравнивая с Нижним или с Москвой. Мне ж милей, отставшему от жизни, цвет столиц давно не по нутру. Этот город, родина, отчизна. Я родился здесь и здесь умру. Есть иные дали за спиною, но остаться значит прорасти в этот край, подняться над землею, чтобы он тебя не отпустил. Здесь своя история сплеталась, и моя судьба в один венец. Помнит город все в большом и в малом, как трудились дед мой и отец. Пусть не все по жизни получилось, дом, березка, дети и семья. За меня здесь бабушка молилась, ну а нынче очередь моя. На погосте холмики с крестами, жизнь идет не как в моих стихах. В душах, в лицах, в стенах старых зданий, в кулибакских заводских цехах. Иногда мне хочется уехать, чтоб вернуться тихо и без слов, где-то в тишине услышать эхо песен кулибакских соловьев. Что имел я, мне всего хватило, все отдам я городу любя. Не уехал, сердце не пустило, да и как уехать от себя? Провинциальный городок, в годах моложе Совослейки, и он похож на теремок из 19 века. Вблизи Велетьмы у реки смотрел он с храмами на небо, а начинался он с пути от легендарного Кулебы. Сибирский тракт когда-то шел здесь по Ивановым дорогам, здесь помнят ульи диких пчел. Кулей и баков было много. Мордовский край — его исток. Он вырос в город, шаг за шагом, и как уютный теремок встречает гостя кулебякой. Он много вынес на себе, судьбою став и близким другом. Ковш с шестеренкой на гербе. Здесь сталь и город металлургов. Стоит на месте он святом, хоть незаметен, как подснежник, он оставался теремком внутри себя и в мире внешнем. Все помнят 41-й год, тыл обеспечивал атаки, и в кулебаках был свой фронт, ковал броню советских танков. Из стали нашей огневой два бронепоезда возникли, их звали Муромцем Ильей. Другой земляк, наш русский Минин. Пытливый дух, горячий пыл пророс в героев дней военных. Шли кулебаки на Берлин в лице Петровых за победу. И город видел свою цель, растил сынов для дел серьезных, как Игорь Морев, офицер, отдавший жизнь в Чечне под Грозным. А сколько город дал имен достойной жизни биографий, кто помнил нравственный закон и веру в Бога не утратил. Всегда здесь верили в святых, хотя не все их величали, но в кулебаках храм возник во имя Гусева Михайлы. Священник с жертвенной судьбой, Христу до смерти был он предан, он покровитель наш святой, за город молится на небе. А сколько творческих людей здесь обрели свою известность. Историк Сахаров Андрей родился в кулебакских весях. Поэты, музыки, творцы, Рус-пулемета заводчане. Вы кулебакские птенцы, вы земляки, вы горожане. Как много будущих дорог от теремка, идущих в небо. Живи и славься, городок, наследник древнего Кулебы.
Русь — это там, где солнечно, светло. Мне бабушка поведала об этом. На Русь с утра несла горшок с цветком, а это значит, там, где много света. И стряхивал цветок ненастный сон. Невидимо все это происходит. Вот так и Русь светлеет от икон, когда находит свою силу в Боге. И русый цвет нас к свету обратит. Народ Руси живой и настоящий. Когда-то русский, говорит санскрит, переводился как светоносящий. Пусть тьма сильна и тяжелеет грусть, цветок вырастает ввысь по миллиметрам. А будет трудно, приходи на Русь, она поделится с тобой незримым светом. Русь — это там, где Божья благодать. Мне бабушка об этом говорила. Иди на Русь, чтоб светозарным стать. Она мне это на цветах открыла.